Дальнобойный удар Запада по РФ. Москва готова атаковать Берлин. Атака с воздуха по территории России, включая возможный удар по столице. Запад отменил прежние ограничения для Украины. Москва грозит контрмерами и указывает на Берлин. Польша приводит силы в готовность. Фокус внимания – Сувалкский коридор. Жители покидают дома, в регионе нарастает тревога. Разведка предупреждает о нападении с двух направлений. Путин и Зеленский выступают почти синхронно, и оба говорят о конфликте. Что сказано в срочных обращениях? Всем привет! Это краткий обзор, четко, лаконично и по существу то, что обсуждает весь мир. Если вам есть что добавить, делитесь мнениями в комментариях. А мы начинаем. Жители уезжают, а в польских Сувалках царит напряжение. Весь разговор о возможной войне с Россией и причины не беспочвенны. Город расположен рядом с Сувалкским коридором, участком, где, как считают западные разведки, может вспыхнуть вооруженное противостояние между РФ и силами НАТО. Именно здесь, на границе Литвы и Польши, могут разгореться первые бои. В этой зоне сейчас живет около 150 тысяч человек. Газета Билд, ссылаясь на разведку, утверждает, если Путин решит ударить по НАТО, первый удар может прийти сюда. Этот коридор расположен между Белоруссией и Калининградом. Если Россия получит контроль над этой территорией, страны Балтии окажутся отрезанными от союзников. А это значит, никаких поставок, никакой помощи, только изоляция и угроза. При военном столкновении Путин может нанести удар по этому участку с двух сторон. Артиллерия с дальностью до 30 километров достает почти до всей полосы. Тогда в Сувалкском коридоре начнется хаос. Если российские силы возьмут контроль, Литва, Латвия и Эстония окажутся в блокаде. Сценарий катастрофический. Военные НАТО говорят, что удержание коридора – вопрос выживания. Жители приграничных сел, как в Польше, так и в Литве, понимают угрозу. Власти Варшавы и Вильнюса готовятся к защите, устанавливают мины, заборы, фортификации. Москва официально отрицает подготовку к войне. Теперь к громкой новости. Украина отныне может наносить удары по территории России. Все ограничения отменены, в том числе на дальнобойное вооружение. Под прицелом может оказаться даже Москва. Франция, Британия и США одобрили удары по российским военным объектам. Дальность действия более не ограничивается. Украина получила право самостоятельно выбирать цели. Теперь ей разрешено использовать ракеты большой дальности для поражения целей в глубине РФ. Раньше такие действия были запрещены, исключения бывали редко. Теперь же полная свобода. На экранах карта с примерным радиусом действия новых ракет. Ожидается, что Украина скоро получит дополнительные ракеты от Германии. Речь идет о ракетах Торос, именно их запрашивал Зеленский. Западные СМИ сообщают, Германия может передать от 100 до 150 единиц. Это аналог британских и французских ракет Storm Shadow. Кроме отмены запретов. Канцлер Фридрих Мерц озвучил свои прогнозы по продолжительности конфликта. Война продлится дольше, чем кто-либо предполагал. Немецкая пресса также сообщает о скором визите Зеленского в Берлин. На повестке – переговоры с РФ, а также обсуждение новых поставок. Подробности по вооружениям не разглашаются публично, но за кулисами обсуждают участие Германии в развитии украинского ВПК, в том числе по выпуску дальнобойных систем. Кремль отреагировал на слова Мерца. Песков заявил, если информация подтвердится, это серьезно. Это может перечеркнуть все текущие дипломатические усилия и создать новые угрозы. В Госдуме отметили, что Москва предвидела этот шаг и готова к последствиям. Сначала, по их словам, пострадает Украина, а затем и европейские столицы. Кремлевские журналисты сообщают, возможные цели – все крупные города Европы, в том числе Берлин. Все необходимое у нас есть, отвечают в Москве. Пусть теперь сами разбираются. Украина – первая, за ней – остальные. Это их выбор, а не наш. Между тем, у Трампа новая роль. Он собирается быть посредником между Киевом и Москвой. Его заявления о безумии Путина вызвали резонанс. По мнению Парижа, Трамп начинает понимать, что Кремль его обманывал. Макрон заявил, если Трамп начнет действовать, речь может пойти о санкциях в координации с ЕС. Но пойдет ли он до конца, неизвестно. Путин молчит. На слова Трампа он не ответил, но в очередном выступлении заявил, Россия была вынуждена начать операцию. Нас долго убеждали в демократических реформах и выборах, но в итоге переворот, кровавый и жестокий. После этого началось подавление Донбасса, удары по людям, и Россия решила действовать.
Но теперь ее обвиняют во всем. По мнению Зеленского, это выбор Москвы продолжать боевые действия. Он настаивает на санкциях, жестких и массовых, от США, Европы и союзников. Это, по его словам, единственный способ заставить Россию уважать мир. Путин должен понять, игры с дипломатией больше не пройдут, и нужно действовать. Как вы считаете, когда Украина применит новые ракеты? Пока в ходу только дроны. Несколько дней подряд ВСУ атакуют БПЛА российские регионы. В РФ утверждают, что сбито около 2000 беспилотников. Но в ответ также идут удары. В небе сотни дронов и ракеты. А по украинским городам российские силы бьют ракетами различных типов. Что вы думаете об этих решениях? Пишите в комментариях. Будет ли удар по Берлину? Спасибо за лайки и вашу поддержку. Все выпуски за неделю в отдельном плейлисте. Смотрите и оставайтесь с нами.